И снова здравствуйте. Я приветствую всех искренних ищущих, всех людей Дхармы у себя на канале. Я очень рад сегодня вновь к вам обратиться и поговорить на очень интересную тему. Сегодня тема нашей беседы будет чувственное тело. Чувственное тело или тело чувств, или можно назвать эмоционально-чувственное тело очень мало освещено именно как одно из тел нашей индивидуальности. Я называл сегодня видео «Тело, которое никогда не врет». Это именно наше эмоционально-чувственное тело. И я вам сегодня буду объяснять, почему оно не врет, почему ему можно доверять. Эмоционально-чувственное тело – это одно из тел нашей индивидуальности. Я думаю, что следующее видео я запишу, уже полностью объясню вам, что такое индивидуальность. Индивидуальность состоит из 7 тел, как матрешечка, и чувственное тело – одно из этих 7 тел. Мы в нашем учении Freeway рассматриваем как бы 6 тел, и индивидуальное сознание мы рассматриваем отдельным пунктом, потому что это самое, как можно сказать, первичное индивидуальное тело, индивидуальное сознание. Но вот если говорить об индивидууме как полностью об индивидуальности, то это 7 тел. Так вот, что же такое чувственное тело? Это наше сердце. Сердце мы иногда называем самость, но это именно сердечный центр, который реагирует чувствами, эмоциями и переживаниями. То есть чувственное тело мы условно разделяем на 3 сектора. Эти 3 сектора полностью соответствуют 3 видам опыта. Поэтому, если вы пропустили, вы можете посмотреть видео о 3 видах опыта, потому что это очень увязано с тем, как мы рассматриваем чувственное тело. Чувственное тело не имеет собственного восприятия. Это важно услышать. Чувственное тело реагирующее. То есть, если мы прекратим подачу к нему сигналов, то оно будет просто находиться в покое. Поэтому оно реагирует на сигналы. И вот это сигналы от 3 видов опыта. Это очень интересно посмотреть на эту градацию, потому что ее вам, я нигде не видел, чтобы давали так понятно, ясно и просто. Вот что такое эмоция? Эмоция – это реакция чувственного тела на возбуждение, которое приходит из ментала. Эмоция – это реагирование на ментальный план. То есть возникла какая-то мысль. Она может быть позитивная, негативная. И вот это позитивное, негативное – это не мысль. Мысль – это просто мысль. А вот позитивное, негативное – это ответ эмоционально-чувственного тела. То есть эмоция – это ответ на возбуждение через ментальный план. Вы слышите это? То есть все эмоции, без исключения, огромное множество эмоций, разнообразная палитра, возникающая в нашем чувственном теле, как ответ на ментальный план, как ответ на мысль, на образную, на конкретно логическую, на абстрактную мысль. Бывает, абстрактная мысль уже несет в себе заряд и чувства. То есть наше чувственное тело обслуживает все мысли и отвечает на них. Вот это то, что мы называем негативная эмоция, позитивная эмоция, нейтральная эмоция. И, конечно же, у них огромный спектр. Вообще мало исследований, описаний, вот что такое там, разнообразные эмоции. Вы можете поисследовать, почитать.
Есть сейчас целые таблицы эмоций, то есть там там радости, прочее, гнев, там еще что-то. Но нужно различать. Вот развлечение вам в помощь. Нам же в рамках учения очень важно развлечение провести между возбуждением через ментальный план и возбуждением, вызванным нашим непосредственным опытом. Это первичное развлечение, которое должно у вас начать работать. То есть, если возбудителем является ментал, это называется эмоция. Следующий сектор нашего эмоционально-чувственного тела – это чувство. Так вот, чувство – это ответ на непосредственный опыт в рамках восприятия органами чувств. Смотрите, как красиво. Органы чувств, зрение, осязание, обоняние и прочее. Все органы чувств подключены к чувственному телу. То есть, когда вы видите в прямом опыте что-то красивое, и у вас возбуждается чувственное тело, это чувство. Это чувство прекрасного, это чувство красоты, это может быть и радость, и другие чувства. Но здесь важно вот это развлечение, что это произошло в результате непосредственного опыта в моменте сейчас. Все воспоминания, все ментальные конструкции, это вызывает эмоции. Порой они очень похожи. Но вот это развлечение важно. Это чувство, либо это эмоция. Чувство – это то, что происходит в моменте сейчас. Чувство – это то, как я воспринимаю мир. Чувство – это то, как отвечает чувственное тело на непосредственный опыт моих органов чувств. То есть органы чувств подключены к тому сектору, где возникает чувство. Ментал подключен к тому сектору, где возникает эмоция. И вот главная проблема современного человека – беспрерывное, бесконечное эмоционирование и очень мало чувств. Потому что чувство – это ответ на непосредственный опыт. Эмоция – это ответ на ментал. И чем больше ментал заполняет наш мир восприятия, тем больше у нас эмоционирования. И вот эмоционирование это заполняет просто весь. Человек все время реагирует на додумывание. Он не может воспринять человека, как он есть. Он не может насладиться им. Он не может прочувствовать его. Он начинает думать о нем и замещает чувства эмоцией. И вот наша задача в рамках учения о 3 видах опыта, в рамках вывода внимания в непосредственный опыт, уравновесить эти сектора чувств и эмоций. Различать эти сектора. Когда возникает эмоция, это ответ на додумывание, на мысли. Когда возникает чувство, это ответ на непосредственный опыт. И чувства должны быть впереди эмоций. Прямой опыт всегда раньше, чем его описание, его интерпретация и различная концептуализация. И это все вторично. А у нас эмоционирование заняло первое место. У нас все перевернуто с ног на голову. У нас мир стоит на голове. У нас мысли уже договорились до того, что наши вот эти обычные мысли управляют миром. Они всего лишь описание мира. Да, они воздействуют. И частенько они воздействуют через эмоцию. То есть, смотрите, что происходит. Чрезмерное наделение реальностью ментального плана порождает очень много эмоций, эмоционирования. Эмоция влияет, безусловно, на физику. Физика влияет на энергетику, и пошло закрепление нашего стресса. То есть мы не можем говорить, что эмоция ни на что не влияет. Влияет.
мысль ни на что не влияет. Влияет. И особенно влияют негативные мысли. А почему они негативны? Потому что наше эмоционально-чувственное тело так реагирует на эти мысли. Есть позитивные, есть негативные реакции. Но это огромный спектр эмоций и огромный спектр чувств. Так вот, наша задача, чтобы чувств было больше, а эмоций становилось все меньше. Чтобы наше мышление стало действительно ярким, красивым. И для этого мы имеем вот это учение по исцелению ментального плана, исцелению воображения, чтобы воображение нам приносило не негативные эмоции, а позитивные. Чувственный же план, он должен быть полностью восстановлен. Мы должны научиться чувствовать. А для этого практикуется тоже пребывание в моменте сейчас, где идет вот это прямое восприятие и где вы разрешаете чувствам возникать. Следующий сектор – это уже, так скажем, эксклюзивный сектор эмоционально-чувственного тела, который называется переживание. Переживание. И вот этот сектор переживаний, он связан с духовным опытом, он связан с мистическим опытом. Поэтому переживание правильно называть то, что возникает в результате нашего мистического и духовного путешествия. Третий сектор, самый главный сектор, от которого пошел полный отрыв. Переживание. Это самый глубокий уровень нашего эмоционально-чувственного центра. Это наши глубинные переживания, которые мы открываем в рамках мистического путешествия, исследования. И я вам уже говорил, что любовь – это не чувство, не ощущение и не эмоция. Любовь – это духовное переживание. Поэтому все вот эти вот переживания, связанные с тем, что меня кто-то покинул, это не переживание. Это эмоционирование по поводу мышления. А переживания – это глубокие духовные опыты, которые интегрируются с другими опытами. И вот такими переживаниями, например, является переживание красоты. Ведь это чудо из чудес, переживание красоты. Вы смотрите на явление, и вдруг в ней проступает что-то, что мы называем красотой. И это духовное переживание. Любовь – это духовное переживание. Глубокий покой – это духовное переживание. Сейчас я уже начал вас знакомить с теми первичными принципами, которые в сознании отражаются как вот эти духовные переживания, доступные нам. Но это тема следующей беседы или через какую-то беседу мы будем касаться мистических опытов, мистических переживаний. Они очень просты, их просто нужно начать замечать. Значит, подводим итог. Эмоционально-чувственное тело не имеет своего восприятия. Оно является реагирующим телом на то, что приносит нам три вида опыта. Эмоции – это реакции чувственного тела на мысли. Чувства – это реакция эмоционально-чувственного тела на прямой непосредственный опыт. И духовные переживания – это ответ на опыт нашей души, которая является как бы контрагентом всей нашей духовной жизни. Вот такой красивый экскурс в что же такое чувственное тело. Я хочу, чтобы у вас была на этот счет ясность, чтобы вы не путались в понятиях, чтобы, когда вы говорите переживание, это было переживанием. Спасибо вам за внимание.
И, как обычно, минуточку молчания. Еще раз спасибо. До новых встреч. И пусть пробудятся все живые существа во всех мирах.